Всем привет! Сегодня пару слов о таком адаптере с HDMI на D-Sub, который я купил на eBay. Стоит он примерно 200 рублей, конкретно этот 178. Итак, вполне рабочее устройство. Слышал отзывы, что бывает брак довольно часто. Ну, за такую цену можно просто открыть диспут. Я думаю, продавец просто вернет деньги. Ну, сейчас покажу, как он работает. Нам потребуется плата с HDMI и, собственно, монитор с D-Sub. Как видим, все без проблем с лету подхватывается. В адаптере есть даже дырки, в которые можно слегка закрутить крепежные болты. Ну, в общем, переходник отрабатывает без проблем, меняет разрешение, когда это надо, без проблем. В общем, работает корректно. Как мы видим, переходник внутри имеет довольно убогое строение, провода очень жесткие, залиты термоклеем, предусмотрен разъем, точнее место для распайки разъема для внешнего питания 5-вольтового. Здесь же он не распаян, и 5 вольт берется с линии HDMI. И вот мы видим обычный линейный преобразователь на 1,8 вольта, который не является энергоэффективным. Очень большое количество тепла выделяется на этой плате, поэтому разогревается адаптер. Так как я хочу использовать на постоянной основе его, я сейчас сюда впаяю вот такой вот преобразователь импульсный. Ну вот я аккуратненько подпаял преобразователь напряжения, осталось только убрать канифоль и закрыть это все в корпусе. И сейчас выставил напряжение, сейчас протестируем ноутбуки с HDMI портом и внешним монитором. Значит, плата у нас работает. Теперь вместо линейного стабилизатора не должно наблюдаться такого сильного нагрева, хотя сама микросхема преобразователь EP94Z1E греется довольно-таки нехило тоже, но все равно это уменьшит суммарный нагрев и придаст мне уверенности в безотказной работе без перегревов. Всем спасибо.